Всем привет! Сегодня решил приехать на реку, половить маленьких карасиков, которых в одном из прошлых видео отпускал, чтобы запустить их в домашний пруд. Приехал днем, решил, что с самого утра слишком лень мне вставать. Сейчас замешаю прикормку, разложу удочку и попробую половить. Надеюсь, сегодня они будут клевать. Взял на пробу сегодня хлебушек с чесноком. Надеюсь, что как раз это карасиная тема, чесночок и хлебушек. Но посмотрим. Наверное, сначала половинку попробую. Если честно, чесночком как-то так не сильно отдает. Ну, посмотрим. Может, там какая-то тайная эссенция, которая раскрывается при попадании в воду. Поглядим. Так. Так, что-то как-то мало я высыпал. Наверное, попробую, видимо, всю пачку. Так, мусор не забыть, главное потом. Хлопушками овсяными пахнет. На всякий случай тычку воткну. Но, скорее всего, буду так, прям в руках держать удочку. Опа. Взял я парика и червячка. Попробую сначала на червяка, а дальше поглядим, как оно вообще здесь будет. Так, прям добренько насажу. Вот червяк. Только один влез. Ладно, и кончик так оставим. Все. И туда пока его. Чтобы видеть, куда закармливать. Ну, сейчас пару шариков. Ну, вроде прям как раз в той кондиции, в которой нужно. Оп. Один. И второй. Остальные будем по ходу пьесы, наверное. Так. Ну и куда-то вот сюда. Раз. И два. Вот такую вот баночку взял для перевозки. Удобненькую с ручкой. Написано было под крупу. Но кто меня остановит положить в нее рыбу? Так. Ну, первая рыба есть. Но не та, которая нужна. Ну, что-то как-то все мельче и мельче. Рыба. Где же мой карась-то? Куда пропал?
Все плотва клюет. Карася не видно. Что ж вы все клюете-то? Карася мне приведи. Карася мне приведи, пожалуйста. Карася. Не уверен, что он меня понял, конечно. Будем надеяться. По рыбе я не силен. Надеюсь, он по-русски говорит. Ну вот он первый. Наконец-то. Попался. Так. Все. Вот такой вот аквариум пока что. Ну вот. Второй пришел ко мне. Красавец. Все. Теперь им там не грустно. Что-то не по себе мне. Такие тучи тут надо мной нависли. И гром гремит. Но, надеюсь, меня стороной пройдет. Вот он. Хорошенький. Хорошенький. Так, будешь третьим. Ху-ху-ху-ху. Ну, что сказать, я промок. Пытался как мог спастись от дождя. Ой, у меня вся спина мокрая. Просто вся насквозь. До трусов. Такой сильный ливень. Но зато у меня клюнул карасик еще один. Теперь их там 4 в баночке. Да, какой ценой. Какой ценой. Ну, сейчас еще немножко покапывает, но уже хотя бы не такой сильный. Я надеюсь, он больше таким не пойдет. Потому что, ну вот, тучки гонит как раз вот со спины. И вроде все туда вот куда-то. Ой. Вон весь затылок, вся спина мокрая. И вот опять начинается. Ну, вроде все. Единственное, что я не знаю сейчас, как вторую камеру ставить, потому что здесь вот так вот теперь. Просто весь берег, стоит подойти к нему, обваливается. Все размыло. Не знаю сейчас, как пойдет дальше. Ну, самое страшное, мне кажется, я уже пережил. Уже мокрый, дальше уже некуда. Ну, надеюсь, сейчас хоть клев начнется тогда. Прям активный. После дождя же всегда клюет. Вот, а после такого должно быть как в Астрахани минимум. Малышок. Ну, пойдет. Будешь теперь в пруду жить.
в маленьком. Ну, сейчас, может, хоть солнышко меня подогреет. Вышла из-за тучек. Все тучи сместились дальше, туда вот за лес. А мне в спину прям солнышко хорошо так пригревает. Ну, я хоть подсыхать немножко начал. Благо костюм такой быстро мокнущий и быстро сохнущий. А карасик что-то пока не активничает явно. Только стоило сказать, что не активничает. И вот он, мистер Пузикс. Так, отлично. И в баночку. Оп. Малышочек. Малышочек. Ну вот они самое то, я думаю, будет. Надеюсь, они живучие, ребята. Ну, вон малыши поклевывают чуть-чуть. Такие мне и нужны. Ох, аж выпрыгивает. Аж выпрыгивает из воды. Ой. Вперед в банку. Ой, все, меня обрызгали. Ух, какой резвый. Какой резвый карась.
Так, ну я вот не знаю, скорее всего это последний карась, потому что черви у меня закончились. Ну, в принципе, и так, баночка полнёхонька. Все, думаю, пора мне бежать, потому что вот там, по-моему, что-то невероятное. Вот такие вот тучи, просто какой-то апокалипсис надвигается. Может быть, конечно, он не в мою сторону движется, но рисковать я второй раз не хочу. Ну, в принципе, задача-то выполнена. Можно и бежать, сломя голову. Но все, увидимся с вами уже на прудике. Будем отпускать рыбку в новый дом. А я побежал. Быстренько сейчас меняю воду карасикам, чтобы они доехали нормально. И прям бегом, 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 бегом. Потому что там ужас какой-то. Тара, привет. Привет. А где Дарюша? Дарюша. Привет, привет, солнышко. Привет. Пошли рыбов выпускать. Вот это. Ну я какого уж достану. Сама будешь отпускать? В руках? Почему? Ну ладно. Что, сейчас кого-нибудь поймаем? Давай, держи в ручке. Держи в ручке. И держи в ручке и отпускай его. Ну давай. Как Да. он страшно. Склизкий. Я ее боюсь. Ну давай. Давай, первый. Пошел? Все, первый пошел плавать. Плывите. Рыбки плывут. Все живые вроде, все пережили поездку. Сейчас будут осваиваться на новом месте. Предвосхищая вопросы, сразу скажу, пруд не мой, собаки не мои. Надеюсь, карасики приживутся, все у них будет хорошо. Может быть, в каких-нибудь последующих видео расскажу о них, подсниму. Надеюсь, что у всех у них будет хорошо. Спасибо, что были со мной. Пока.